Так, железный уголок. Такой все-таки толстый. Миллиметра 2, наверное. Очки. Отрез получается очень тонким. Если его обратно сюда приклеить, даже не будет заметно, в принципе, что его резали. Толщина металла действительно, то есть толстая. Я пилил монетку. Да, вот такая же, как юбилейная монета, толщиной металл. Вот, кстати, вот в монетке выпилил. То есть на маленьком радиусе можно выпилить фигурки какие-нибудь. Не знаю, Dremel сможет похвастаться тем, что так пилит металл.